Люди, которые меняют мир, почти никогда не планируют его менять. Они просто решают свою маленькую проблему. Изначально братья Стэнли хотели делать качественные фотопластинки, а в итоге сделали автомобиль, который превосходил большинство машин своего времени. Он был быстрее, мощнее, при этом в нем практически нечему было ломаться. Друзья, всем привет! Меня зовут Евгений Пермяков, это 98-й выпуск серии Про и тема сегодняшнего видео – паровые автомобили братьев Стэнли. Устраивайтесь поудобнее, начинаем. Фрэнсис Эдгар Стэнли и Фрилан Оскар Стэнли родились в 1849 году в городе Кингфилд, штат Мэн, США. Их отец был фермером и учителем, мать занималась домашним хозяйством. После окончания колледжа братья-близнецы направились работать в школу. Фрэнсис даже стал директором. Параллельно с этим он увлекся портретами и фотографией и в 1876 году получил патент на усовершенствованный атомайзер – устройство, ставшее впоследствии одним из предшественников аэрографа. В конце 1870-х Фрэнсис ушел из школы и открыл собственную портретную мастерскую. Позже к нему присоединился и Фрилан, и дела, что называется, пошли. Братья разработали машину для покрытия эмульсией фотографических пластин, попутно основали свою собственную компанию и занялись их массовым производством. А в середине 1890-х Стэнли увлеклись и паровыми машинами. Свой первый автомобиль Фрэнсис и Фрилан построили в 1897 году, как пишут в источниках, из деталей от телеги и велосипеда. В 1898 на соревнованиях Кембриджа, где проводились заезды на скорость, машина преодолела крутой подъем, показав среднюю скорость около 43 км в час. После мероприятия братья получили заказы на 200 машин сразу. В 1899-м Фрилан с женой совершил на паромобиле восхождение на гору Вашингтон в Нью-Хэмпшире, самую высокую точку на северо-востоке США. Подъем занял несколько часов и стал первым в истории случаем, когда автомобиль вообще покорил эту вершину. В том же году братья Стэнли по каким-то причинам решили продать и фабрику, на которой собирались первые машины, и права на их производство бизнесменам Джону Уолкеру и Амзи Барберу. Сумма сделки составила $250 тысяч. Однако партнерство новых владельцев не задалось. Фирма практически сразу распалась на Locomobile и Mobile Company of America. При этом оба производителя продолжали выпускать машины конструкции Стэнли. Передышка была недолгой. Уже в 1901 братья выкупили обратно и старый завод, и патенты, причем в 10 раз дешевле, а в 1902 основали в Массачусетсе новую Stanley Motor Carriage Company. Машина под названием Stick Seat Runabout была построена в 1902 году и являлась первым серийным продуктом новой эпохи Стэнли. Она имела массу всего 400 кг, колесную базу 180 см и считалась невероятно компактной даже по меркам начала 20 века. Двухцилиндровый паровой двигатель отдавал порядка 6,5 лошадиных сил, при этом разгонял машину до 56 км в час. В отличие от большинства транспортных средств того времени, в качестве топлива на нем использовался не уголь, а бензин. Котел при этом располагался прямо под рамой. Механические тормоза, рычаг вместо рулевого колеса и двухместное сиденье. Что еще нужно для счастья? За первый год было продано 170 экземпляров по цене $600-700 за штуку. Это примерно 16-17 тысяч на современные деньги. Сейчас подобная машина кажется игрушкой, но в 1902 она могла соперничать с любым автомобилем с двигателем внутреннего сгорания. Один из немногих сохранившихся экземпляров Stick Seat Runabout находится в Американском музее паровых машин в штате Делавэр. В 1904 году в линейке компании братьев Стэнли появился новый автомобиль Stanley модели CX. Как и предшественник, он оснащался рычажным рулевым управлением, велосипедными колесами и нижним паровым котлом. Но важное отличие – он уже был четырехместным. Мощность силовой установки 8 лошадиных сил, снаряженная масса 450 кг, средний расход топлива 23,5 литра на сотню, а расход воды около литра на километр.
В год своего рождения под управлением самого Фрэнсиса Стэнли данная машина поднялась на гору Вашингтон всего за 28 минут, уступив по скорости восхождения лишь 60-сильному автомобилю Mercedes. Модель CX выпускалась до начала 1906 года. За это время мощность двигателя подросла до 10 лошадиных сил, а колеса заменили на усиленные. Точный тираж неизвестен, но в настоящий момент сохранилось лишь 5 экземпляров. 2 в США, 2 в Великобритании и 1 в Новой Зеландии. Следующим шагом для компании стал Стэнли модели F. И главное изменение было в масштабе. Машина весила около 800 килограммов, имела колесную базу 2,5 метра, а мощность паровой установки составляла 20 лошадиных сил. Удобный просторный салон, крупный котел под капотом и максимальная скорость 80 км в час. В 1906 году на соревнованиях во Флориде Стэнли модели F получил статус самого быстрого туристического автомобиля в мире. Единственным ограничением по-прежнему оставалась вода. Одного бака хватало лишь на 40 километров. И стоила такая модель по тем временам прилично – около $1500. Так что покупали ее только самые состоятельные люди, чтобы прокатиться с друзьями или с семьей, или просто любоваться автомобилем в гараже. За весь период производства построено 789 экземпляров. До наших дней дошло лишь несколько машин. В 1906 году братья Стэнли построили специальный гоночный автомобиль, получивший обозначение Stanley Rocket. 5 метров в длину, около метра в ширину, обтекаемый каноэ-видный корпус и мощность в 30 лошадиных сил. 26 января того же года на пляже Орманд-Бич во Флориде заводской механик по имени Фред Мариот разогнал болид до скорости 205,5 км в час, преодолев зачетную дистанцию в 1 милю всего за 28 секунд. Данный рекорд принес компании Кубок Дьюара и продержался 4 года, пока Барни Олдфилд в 1910-м не побил его на автомобиле Mercedes, улучшив результат на 6 километров. Вообще, команда пыталась побить свой собственный рекорд еще в 1907, но в тот раз песок на трассе оказался неровным, и на скорости примерно в 240 км в час машина налетела на кочку, несколько раз перевернулась и развалилась на куски. Пилот Фред Мэриот выжил и прожил после этого еще много лет, но так как автомобиль до финиша не доехал, результат не засчитали. После этой катастрофы от дальнейших попыток побить скоростной рекорд братья Стэнли отказались. Stanley Model K – это по сути первый американский muscle car, хотя такого термина в то время еще не было. В каталогах компании автомобиль значился как Semi Racer, то есть полугоночный, и руководство называло его самым быстрым серийным автомобилем в мире. Масса машины 830 килограммов, мощность двигателя 30 лошадиных сил, 40-литровый бензиновый бак, 66-сантиметровый паровой котел, прямой зубчатый привод и максимальная скорость 140 км в час. В 1908 году данный автомобиль под управлением Фреда Мариотта принял участие в соревнованиях по подъему на холм, где занял 3-е место. Второе место досталось гонщику на 35-сильном Stevens Dorian Model U, первое на 60-сильном Chadwick Six. Stanley Model K производился с 1907 по 1910 год. Общий тираж составил менее 30 машин. На данный момент сохранились единицы. Stanley Model H5 – это джентльменский скоростной родстер образца 1908 года. Рекламные проспекты того времени позиционировали машину как самый легкий и самый быстрый серийный автомобиль, естественно в мире, рассчитанный на двоих. Предназначен для тех, кто хочет ездить со скоростью свыше 100 км в час, не тратя при этом огромные деньги на шумные гоночные болиды. Масса машины 612 килограммов. Двигатель двухцилиндровый паровой на 20 лошадиных сил. Привод задний, коробки передач нет. Расход бензина и запас хода неизвестны. Stanley Model H5 выпускался всего 1 год, и за это время было построено 99 единиц. Сохранность на данный момент неизвестна, но в 2011-м одна из машин принимала участие в гонке в Филадельфии, где даже завоевала приз. В
1909 году в линейке компании братьев Стэнли появился новый автомобиль Стэнли модели R. 20 лошадиных сил, 113 км в час, бензиновая горелка, паровой котел – все как в предыдущих машинах, хотя некоторые экземпляры позже переделывали на керосин. Отличительной особенностью автомобиля было наличие в качестве опции дополнительного третьего сиденья. Без него машина стоила $1350, с ним $1440. Огромный крутящий момент, минимум движущихся частей и расход топлива до 20 литров на сотню. Производилась машина ровно 1 год. Тираж именно этой модели неизвестен. Но параллельно компания выпускала Runabout E2, Stanley модели M и Stanley модели Z Mountain Wagon. И вот вместе с ними общее количество построенных за 1909 год автомобилей составило 613 единиц. Stanley 820 – это автобус, изначально разработанный для перевозки гостей от железнодорожной станции в Ловленде к отелю Стэнли, находящемуся в горах. Тогдашние бензиновые машины с данным маршрутом не справлялись. Они постоянно глохли, застревали или просто ломались и никак не могли преодолеть сложный 55-километровый путь. 30-сильный паровой Стэнли с данной задачей справлялся на ура. Масса машины более 2 тонн. Котел стальной, работающий на керосине. Количество посадочных мест от 9 до 15. Максимальная скорость движения 60 км в час. В настоящий момент известна судьба как минимум 2 экземпляров. Первый под серийным номером 15055, 12-местный. Долгое время находился в частной коллекции певца Джеймса Мелтона. Затем перешел в руки к коллекционеру по имени Томас Маршалл. В 2014 продан с аукциона за $209 тысяч. Второй, 15-местный, находится в музее паровых машин в штате Делавэр. Попал туда в 1946 году и с тех пор на различных музейных мероприятиях он перевез около 50 тысяч пассажиров. Stanley модели 735 представлен в 1918 году и является одним из самых успешных и продаваемых автомобилей Stanley. Главное техническое новшество – конденсатор, выполненный в виде классического радиатора в передней части машины. Если раньше отработанный пар просто выпускался в атмосферу, то теперь он охлаждался, превращался обратно в воду и возвращался в бак, что увеличило запас хода в разы. Масса машины 1700 кг, мощность силовой установки 20 лошадиных сил. Максимальная скорость 90 км в час, а в качестве топлива использовался керосин. Самый известный экземпляр получил прозвище «Паспорту». На нем французский путешественник Эрик Месье Дюбьест в 1992 году совершил кругосветку за 80 дней. Он посетил Россию, США и прочие страны и в начале 1993 вернулся домой. По данным источников, маршрут дался нелегко. Подводили горелки, качество воды и надежность. В данный момент этот автомобиль выставлен на продажу. В 1918 году Фрэнсис Стэнли погиб в автокатастрофе, после чего его брат Фрилан продал свою долю в компании и сосредоточился на гостиничном бизнесе в Колорадо. Фирма была реорганизована в Steam Vehicle Corporation of America, а в 1924 на рынок вышла модель Stanley 750, последняя под старым названием. 20 паровых лошадиных сил, почти 2 тонны живого веса и цена в $2700. Нужно ли говорить о конкурентоспособности, когда рядом Генри Форд продавал свои бензиновые машины в 5 раз дешевле? В первый год удалось реализовать чуть более 100 штук. Фирма еще пыталась держаться на плаву, даже разработала легкий паровой автомобиль SV252, за ним SV262, но еще через пару реорганизаций в 1935 дело остановилось. Но в действительности дело остановилось еще раньше, на рубеже веков. Когда двигатели внутреннего сгорания еще только проникали в технику, когда они были капризными, когда они старались сломать руку всякому их заводящему, паровая школа смотрела на все это и не желала развиваться, считая, что бензиновым и керосиновым пуколкам никогда их не догнать. Но буквально пару десятилетий и из опережающих паровые машины превратились в отстающих. И как ни пытались потом, не смогли никого догнать. А как считаете вы?
Было ли у них будущее? Свой ответ можете оставить в комментариях. Если видео понравилось, подпишитесь и поставьте лайк. Простые действия, которые помогут этому каналу расти. А на этом на сегодня все. Всем счастья, радости, любви и мощных машин. Пока!